Я бросил учебу в Рид-колледж через полгода с момента поступления, но продолжал ходить на лекции и жить в Студгородке еще 18 месяцев, пока не решил забросить это дело окончательно. В то время это было довольно страшно, но оглядываясь назад, я понимаю, что это было одно из самых лучших решений, которые я когда-либо принимал. Меня отчислили, и это означало, что мне больше не придется ходить на обязательные курсы, и можно ходить только на то, что кажется интересным. Но все было не так хорошо. У меня не было комнаты в общежитии, поэтому я спал на полу в комнате у своих друзей. Я собирал и сдавал бутылки из-под колы за 5 центов, чтобы купить себе еды. И каждое воскресенье я ходил пешком по 7 миль через весь город, чтобы раз в неделю хорошо поесть у кришнаитов. И большинство из того, с чем я сталкивался, следуя за своим любопытством и интуицией, оказывалось позже бесценным. Вам нужно найти то, что вы любите. И это верно как для работы, так и для личной жизни. Работа будет занимать много места в вашей жизни, а потому единственный способ быть по-настоящему довольным жизнью – делать то дело, которое считаешь великим. А единственный способ сделать дело великое – любить то, что ты делаешь. Когда мне было 17 лет, я прочитал мысль о том, что если будешь проживать каждый день, как если бы он был последним, однажды наверняка окажешься прав. И это произвело на меня сильное впечатление. И с тех пор, вот уже 33 года, я каждое утро смотрю в зеркало и спрашиваю себя, если бы сегодня был последний день моей жизни, хотел бы я заниматься тем, чем собираюсь заняться? И всякий раз, когда я отвечаю себе «нет» слишком много дней подряд, я понимаю, что нужно что-то менять. Память о том, что мы все скоро умрем, лучше всего помогает мне принимать большие решения в жизни. Ведь перед лицом смерти почти все теряет значение. Мнение окружающих, амбиции, страх позора или провала. И остается только то, что по-настоящему важно. Память о том, что умрешь, это лучший известный мне способ избежать мысленной ловушки, которая заставляет тебя думать о том, что у тебя есть что терять. Ты уже голый. У тебя нет никаких причин не следовать своему сердцу. Никто не хочет умирать. Даже люди, которые хотят попасть в рай, не хотят умирать, чтобы туда добраться. И тем не менее, смерть – это общая для нас всех конечная остановка. Дальше никто не проедет. И так оно и должно быть, поскольку смерть, видимо, лучшее изобретение жизни. Для жизни она агент изменений. Она расчищает старое, чтобы дать место новому. Сейчас новое — это вы, но пройдет немного времени, и вы постепенно станете тем старым, что нужно убрать с дороги. Ваше время ограничено, так что не тратьте его, проживая чью-то чужую жизнь. Не попадайтесь в ловушки догмы, не живите чужими мыслями. Не давайте шуму чужих мнений заглушать собственный внутренний голос. И самое главное, имейте мужество следовать своему сердцу и уму. Они каким-то образом уже знают, кем ты должен стать. Все остальное вторично. Во времена моей молодости выпускался замечательный журнал «Каталог всего на свете». Он был одной из Библий моего поколения. Парень, которого звали Стюарт Бранд, издавал его неподалеку отсюда, в Менло-парк. Это было в конце 60-х годов, до изобретения компьютеров, так что делалось это все вручную, при помощи печатных машинок, ножниц и полироида. Это было что-то вроде Гугла в бумажной форме, но за 35 лет до возникновения Гугла. Издание было идеалистическим, полным замечательных инструментов и идей. Стюарт и его команда сделали несколько номеров журнала, и когда тот выполнил свою миссию, решили выпустить финальный. Тогда это была середина 70-х годов. На задней обложке журнала была фотография сельской дороги, сделанная ранним утром. Такой дороги, по которой обычно путешествуют автостопом любители приключений. Под этой фотографией были слова «Оставайся голодным, оставайся безрассудным». Они выходили из игры, и это их было прощальным посланием. Оставайся голодным, оставайся безрассудным. Я всегда желал этого для себя, и теперь я хотел бы пожелать этого вам. Оставайтесь голодными, оставайтесь безрассудными.